что ж, ладно, добрый день, уважаемые коллеги, рад вас приветствовать на наших вебинарах. В прошлом году мы так очень хорошо поговорили о разных профессиях в рамках проекта «Профессиональное обучение без границ», познакомились поближе с некоторыми из них, и в этом году мы продолжим расширять наши знания о разных профессиях, о том, чему школьники могут научиться в колледжах, в то время, пока еще учатся в школе. И сегодня мы познакомимся с такой интересной и востребованной профессией, как электромонтер охранно-пожарной сигнализации, которую нам представит колледж связи номер 54. Сергей Анатольевич, пожалуйста, прошу вас. Спасибо большое. Добрый день, уважаемые коллеги. Да, наша сегодняшняя встреча посвящена одной из интереснейших программ. Это у нас с вами направление, связанное с охранно-пожарными системами. В частности, это профессия электромонтер охранно-пожарной сигнализации. Действительно, профессия очень востребованная. Она очень емкая, энергоемкая и затратная для изучения, но очень перспективная. Современные системы, связанные с охранно-пожарной сигнализацией, они установлены практически на всех предприятиях, в том числе предприятий города Москвы. Поэтому данное направление очень интересно для школьников, их родителей, и данную программу я бы хотел сегодня вам представить. Основную миссию колледжа перечислять не буду, она во всех колледжах приблизительно одна, это подготовка основных кадров. Сама программа у нас реализуется в колледже и в колледжах Москвы на основании документов, представленных в Департаменте образования, нормативно-правовых документов. Я, с вашего разрешения, это немножечко пролистаю вперед. Укажу только одно из направлений, да, это основные документы, которые регламентируют работу наших образовательных организаций в данной программе, в частности, реализация именно тех направлений, которые мы работаем. Значит, один из приказов, на котором мы работаем как колледж, это был приказ от 1 февраля 2019 года, 24, в котором указан тот перечень направлений, которые мы имеем право реализовывать на основании наших лицензионных показателей. Значит, в данном случае на слайде с правой стороны представлен перечень, и в нем есть 19732 направление электромонтер охранно-пожарной сигнализации. Периодически данные приказы меняются, профессии добавляются, изменяются, поэтому за этим нужно очень внимательно следить. Сам перечень направлений в колледже, он у нас очень обширный. В частности, вот сейчас на презентации вы видите направления. Данные направления не случайно выбраны. Мы брали данные направления, которые используются на многих предприятиях в совокупности. То есть там есть и транспорт, есть и система управления, и связь, и безопасность, энергетика, информационные технологии и так далее. В данном случае мы с вами рассматриваем направление, связанное с безопасностью, это электромонтер. Значит, данная профессия у нас с вами прописана в 513 приказе. Именно так, как она отображена на экране, под шифром 19832, пока без изменений. Профессиональный стандарт на данную профессию пока не разработан. Значит, территориально в колледже мы готовим на разных площадках. Ну вот из того перечня территорий, на которые представлены, данное направление реализуется на Таганке, это учебный центр телекоммуникации. Он реализуется в учебном центре электроснабжения на улице Рабочая. Также он реализуется в основном в Центре информационных технологий и радиоэлектроники, который расположен на Рязанском проспекте. Теперь немножечко по структуре самой программы и как мы ее реализуем. Значит, обучение по программе осуществляется в течение 9 месяцев. Это система взята из расчета тех часов, которые представлены, то есть 144 академических часов. Мы берем за основу сентябрь-май месяц. На слайде представлено, что теоретическая часть у нас с вами занимает 24 часа, без которой мы с вами никак не можем обойтись, так как все-таки работаем с контингентом
слушателей, школьников, да, которые впервые получают данное направление. Соответственно, есть некоторые направления и специализации, которые я чуть позже укажу, без которых невозможно изучение. То есть это именно теоретическая часть. Практическая часть, как вы видите, занимает большую часть времени, в данном случае 120 часов. И заканчивается это все квалификационным воспитанием. В данном случае, согласно нормативных документов, у нас прописан квалификационный экзамен с присвоением рабочей квалификации. Но, исходя из опыта прошлого года, наш колледж участвовал в пробной, экспериментальной части введения демонстрационного экзамена. Соответственно, часть школьников прошли демонстрационный экзамен достаточно успешно. Значит, сама цель программы непосредственно, да, это формирование знаний по техническим системам безопасности, о чем я упоминал раньше, то есть тем системам, которые установлены во многих учреждениях, да, вообще сейчас во всех. Также установка систем, их последующая эксплуатация и ремонтные работы, если они необходимы. Значит, для того, чтобы реализовать данное направление, мы разделили на несколько направлений саму цель программы. То есть это на обучающие, развивающие, воспитательные. Соответственно, к обучающим у нас относятся это условия, это знание основ самих систем безопасности, это правила работы с слаботочными системами, это навыки и правила подключения технических средств, это проведение диагностики простейших неисправностей в системах безопасности, что подтверждает как раз начальный уровень программы. Развивающее – это у нас развитие технических способностей и конструкторские умения непосредственно, то есть возможность их экспериментов, да, возможность предложения каких-то своих рационализаторских решений, да, упрощение каких-то конструкций, может быть, да, так как все-таки слаботочка, она дает возможности в некоторых системах менять и усовершенствовать ее. А также непосредственно развитие интереса у наших обучающихся. Ну и куда мы с вами денемся без воспитательных, одни из основных наших с вами функций. И вообще цель программы все-таки помимо технической преследует еще и воспитательные цели, да. То есть это работа и в данном случае по данной программе в каких-то бригадах, да, то есть совместные действия. Это определенная настойчивость, да. Вот, это стремление к достижению поставленных целей, вот, в частности, знание об устройстве технических средств и алгоритмы их работы. Значит, в чем заключаются отличительные особенности данной программы? Значит, основное количество часов посвящено непосредственно практической части. Уделяется большое внимание мерам безопасности, то есть ребята работают с оборудованием, часть слаботочной, часть имеющая подключение к основной электрической сети, да, но все-таки при неправильной построении системы, при неправильной вводу в эксплуатацию, да, может быть выход из строя определенных систем и частей непосредственно. Вот, значит, в процессе обучения у обучающих формируется мотивация на изучение или повторение разделов основной физики. То есть, по сути, мы помогаем учащимся и школам, да, приобретение более глубоких знаний. Ну, в частности, вот я здесь указал, это закон Ома для участка цепи, который необходим для построения шлейфов сигнализации. Да? Распространение звуковых волн при монтаже настройки акустических извещателей, оптические плотность среды при монтаже настройки оптико-электронных извещателей и так далее. То есть на практике ребята могут увидеть, да, действие того же самого закона Ома, волн, сред и так далее. Значит, форма и режим занятий. Значит, соответственно, форма режима у нас распределяются на групповые, подгрупповые непосредственно. Да? Основная часть детей занимается в группах. Как вы видите на слайде, группы мы формируем от 12 до 15 человек, не больше. Так как работа преподавателя, да, сопряжена, как я раньше сказал, больше с практикой, то здесь вопрос бригадного подхода, да, мы составляем бригады 2-3 человека, соответственно, до 5 бригад, которые и монтируют оборудование, производят их диагностику и так далее.
Соответственно, занятия мы проводим один раз в неделю в течение 4 часов на основании СанПина, который не превышает для школьника от 3 до 5 часов в неделю, что составляет, соответственно, 144 часа за учебный год. Сюда мы включаем и часть каникулярных занятий основной школы. Это, соответственно, каникулы, которые у нас с вами в школе при четвертной делении, это больше каникул, есть семестровые и триместровые разделения, но в любом случае те недели, которые школа использует для каникул, мы привлекаем учащихся для работы, да, в данном направлении. Тем самым мы вычитываем часы и готовим детей как к квалификационному, так и демонстрационному экзамену. Значит, вот то, что я сказал по СанПину. На слайде можно посмотреть уровни программ, возрастная категория, значит, срок обучения, время обучения по количеству часов. В данном случае мы используем базовую часть программы, соответственно, от 8 до 18 лет, значит, которая длится у нас с вами в течение одного учебного года, и количество часов в неделю от 3 до 5. В данном случае мы даем 4 часа в неделю. Значит, ожидаемые результаты. По окончании обучения, соответственно, наши слушатели, да, наши школьники должны будут знать в обязательном порядке элементы и базовую технику безопасности при работе в наших мастерских, при работе с оборудованием, эксплуатации оборудования, использование всевозможного инструмента. В обязательном порядке системы, как они строятся, схематичные расположения, навеска оборудования, технические характеристики отдельных элементов, в том числе датчиков, камер, шлейфов и так далее. Также будут уметь производить монтажные работы всего вида, значит, технологических оборудования, включая, соответственно, те же самые датчики, кабели, камеры. Дальше будут иметь возможность пользоваться электромонтажным инструментом, в частности, для зачистки кабеля с точки зрения слаботочных систем медные кабеля. Да? Вопрос, связанный с оптикой, который сейчас тоже очень важен. И в данном случае очень многие системы сейчас работают не только на медном кабеле, но переходят еще и на оптику, что повышает эффективность, за счет чего по одному оптическому каналу можно установить большее количество элементов внутри системы. Вот. Ну и, соответственно, будут уметь находить и устранять типовые, я не зря написал именно типовые неисправности в системах безопасности, так как типовыми мы их научим. А вот что будет не относиться к типовым, это уже в процессе практики, если они будут работать работы, да, они уже на базе предприятия смогут их подчерпнуть. Теперь я хотел представить сам учебный план, то есть из чего он состоит. Ну, в данном случае я перечислю, значит, в любом случае есть система введения, общий инструктаж. Без этого у нас с вами ни в коем случае нельзя. Ведется, кстати говоря, отдельная книга по инструктажу, так как ребята работают с инструментом, в частности, и электрическим инструментом, также электронные системы, да, которые требуют определенного подхода к себе, поэтому инструктаж обязательный. Дальше мы изучаем сами системы безопасности, пожарные системы, охранные системы, монтаж кабелей разных типов, виды технических обслуживаний, все виды диагностик. Вот. Ну и в конце мы завершаем именно перспективом развития, что нового появилось и что в перспективе. По каждому направлению у нас есть отдельный зачет представлен. Соответственно, квалификационный экзамен выведен отдельной строчкой, и мы его проводим в рамках курса, в рамках программы, в конце обучения. В частности, это у нас май месяц, согласно программы. Что касается демонстрационный экзамен у нас будет составляться на основании отдельного плана, который чуть позже будет согласован с РКЦ. Теперь я хотел немножко сказать по взаимодействию. Значит, помимо электромонтера охранно-пожарной сигнализации, наш колледж реализует еще одно направление – электромонтажник по освещению светительным сетям. Электромонтажник по освещению – это все-таки специалист, который работает не только с слаботочными, но больше с основными силовыми сетями. Но если мы с вами синхронизируем, и мы это делаем, то есть показываем, и ребятки, работающие по системе электромонтер, работают с преподавателями и в мастерской электромонтажа, то они получают как раз тот необходимый навык по общей системе установки всех систем безопасности.
ведь помимо датчиков, камер, роутеров, да, и так далее, все-таки для системы безопасности необходима и система питания. В частности, система автономного питания в случае выхода из строя основной системы. Вот для этого, да, мы даем вот такую синхронизированную программу, которая у нас с вами прописана была раньше в учебном плане. В итоге у нас получается такой синхронизированный специалист по слаботочным сетям. То есть он может не только работать с охранной системой, но заниматься и частично обычными сетями, да, и установкой некоторого электрического оборудования. Значит, за 2018-2012 год по данному направлению, да, соответственно, мы работали с 7 образовательными организациями города Москвы на основании сетевого договора. Значит, в 2019-2020 году в планах у нас работать и реализовать 8 учебных групп. Сейчас часть групп уже начали заниматься на Рязанском проспекте, часть сейчас еще формируется. Мы планируем порядка 120 школьников по данному направлению. Ну, на данном слайде я хочу представить немножечко как бы такую фотостатистику, да, по тому, как ребята работают. В частности, вы можете увидеть работу ребят, связанную со слаботочкой, навеску оборудования, навеску вспомогательного оборудования, установка патчкордов, коробов и так далее. Вот в данном случае вы видите на центральной части слайда учащиеся 8 класса, слайды, которые располагаются справа, это учащиеся 7 классов непосредственно. То есть ребятки очень заинтересованы, им интересно. Результат вы видите, можете увидеть, что у них происходит уже на этих же фотографиях. То есть промежуточный такой результат. После завершения обучения по программе сдаются квалификационный экзамен. Этот квалификационный экзамен мы разделяем на несколько составляющих частей. Первая теоретическая часть – это экзаменационные билеты в обязательном порядке. При этом в теоретическую часть входят, помимо изучающие те 24 часа, которые я заявлял заранее, да, но еще и вопросы по практической части. То есть мы туда закладываем еще и структуру по разработке схемы, которую они тоже должны знать. Они ее делают в течение практики, но здесь должны пояснить непосредственно, да, знание отдельных элементов, датчиков, шлейфов, роутеров и так далее. Дальше вторая часть. Это у нас с вами составление самой принципиальной схемы отдельного элемента, да, то есть это или элемент видеонаблюдения, это система охранно-пожарной системы, да, вот, или это система передач, жующих датчиков и так далее. Ну и завершающим элементом является сборка самого элемента на щитке, доске, в зависимости от того, что это за система, или, как вы видели на предыдущих слайдах, в кабине. То есть кабина, которая имитирует непосредственно часть здания или часть помещения непосредственно. По завершению мы выдаем свидетельство о профессии рабочего. Вот я его представил на экране вместе с выпиской оценок, в которой присваиваем разряд. Разряд присваиваем на основании данного школьникам квалификационного экзамена, да, того количества баллов, которые он набирает на самом экзамене. Теперь небольшая статистика я бы хотел представить по годам. Да. Значит, в 2017-2018 году у нас был 21 учащийся по данной программе, была одна учебная группа. Тогда мы не делили на подгруппы. В 2018-2019 году у нас уже было 3 группы, мы, соответственно, придерживались тенденции, что не больше, там, порядка 15-16 человек в группе. И вот на этот учебный год мы планируем 120 человек. Я бы хотел немножко еще напомнить по онлайн-классификатору, это нам с вами может помочь в работе непосредственно. Это общероссийский классификатор Класс.Информ, раздел справочников, в который можно посмотреть те направления или разделы, которые помогут в написании программ, да, или вариант того, что часть данных профессий может быть реализована в 513 приказе. Ну, в данном случае я хочу привести общую статистику того, что там представлено, колледжам будет и может быть интересно, да. Нас больше интересует 20-я позиция электроэнергетика, и в этом профстандарте присутствует как раз несколько направлений, в частности, один из них – это работник по обслуживанию работы обороны электрических сетей, который тоже подходит как к электромонтеру, так и электромонтажнику.
На экране вы можете посмотреть разряды и требования к профессиональному образованию, которые как раз подчеркивают наш с вами уровень, наших с вами школьников-слушателей. Еще один есть, это работник по техническому аудиту систем электроэнергии. То же самое, вопрос связан с электромонтером по обслуживанию приборов учета. Почему я на этом акцентирую внимание? Электромонтер по обслуживанию приборов учета с учетом современной тенденции, да, то, что все системы учета, что электро, что водосчетчики, да, переходят на удаленку. То есть работа по системе слаботочки и передача данных через каналы связи. Вот, соответственно, электромонтер охраны-пожарной сигнализации тоже может быть причастен к выполнению данных видов работ. Ну, нашими социальными партнерами я хотел еще затронуть эту тематику. Являются несколько крупных компаний. Вы видите на экране данные компании, с которыми у нас очень тесные связи. Да. Данные представители компаний присутствуют у нас на занятиях, присутствуют на выпускных экзаменах для того, чтобы участвовать в оценке качества обучения наших слушателей. Да. Вот. Посмотреть на материальную базу, помочь с расширением материальной базы, помочь с расширением направления обучения. То есть у нас очень хорошие партнерские отношения. Ну и немножечко по современной системе Московского колледжа, да, я хотел бы сказать, в чем мы как бы выигрываем. Ну, это прежде всего уникальная материально-техническая методическая база, да. Школы не могут похвастаться ни полигонной частью, ни мастерскими, ни высококвалифицированными педагогами. Мы, соответственно, можем это все предоставить. У нас есть опыт разработки программ, регулярное повышение квалификации, обновление содержания. Соответственно, реальное промышленное оборудование, о чем я говорил, часть виртуальных лабораторий, да, есть базы практик, внутри колледжа тренировочные полигоны и сертифицированные лаборатории по стандартам WorldSkills. Вот. Так что не зря у нас здесь на слайде представлен широкий спектр образовательных возможностей. Спасибо большое за внимание. На экране мои контактные данные. Если будет кому-то интересно, готов буду сейчас ответить или по телефону и по почте. Спасибо. Большое спасибо, Сергей Анатольевич. Было очень интересно, познавательно и содержательно. Если у кого-то есть какие-то вопросы, пожалуйста, напишите их в чате, мы сейчас на них ответим. На любые возникшие вопросы, либо просто по профессиональному обучению, либо по конкретно этой профессии. Пока я хочу напомнить, что наши вебинары проходят ежемесячно по несколько вебинаров в месяц. А в этом месяце будет еще 2 вебинара, на которых расскажут о других интересных профессиях. Присоединяйтесь к ним. Также хочу напомнить, что сейчас начало учебного года. Кто еще не принял участие в проекте, у кого, если здесь есть представители школ, кто хотел бы принять участие в проекте, присоединяйтесь. Еще есть возможность такая. Не все группы пока открыты. Коллеги, если нет никаких вопросов, никаких замечаний, никаких пожеланий, пожалуйста, напишите тоже об этом в чате, чтобы мы знали. Марина Владимировна, можно анонсировать 24 число еще, коллеги? Да? Коллеги, 24 числа у нас запланирован семинар, очень необходимый как бы для нас с вами семинар, связанный с работой портала базы данных ЕСЗ, то есть это то, с чем мы с вами работаем ежедневно, да? Поэтому мы вас приглашаем, это будет на базе 54-го колледжа, основная территория это у нас метро Таганская радиальная, улица Большие Каменщики, дом 7. Хотелось бы видеть всех коллег на этом семинаре, да, и по возможности подготовить те проблемы, да, с которыми вы сталкивались. Я на этом семинаре подготовлю некоторые материалы, презентацию, да, скорее всего, мы с вами сойдемся по нашим с вами проблемам, вопросам, да, обсудим. Вот. Но хотелось бы еще, как бы, мнение, да, коллег, может быть, что-то мы не увидели, может быть, у кого-то какие-то другие будут проблемы, да, то есть хотелось бы подготовить, чтобы каждый подготовил некий такую себе шпаргалку, да, с проблемами, да, и с возможным, может быть, решением, как вы их видите. Поэтому мы вас всех ждем. Спасибо. У кого-то есть такой уникальный опыт, у всех это проблема, а кто-то нашел уже ее решение, и будет замечательно, если он этим решением поделится.
Да, это очень было бы... Так, как я понимаю, вопросов больше нет. Все понятно, все хорошо объяснено. Как сказал Сергей Анатольевич, вы можете, если что, можете обращаться напрямую к нему в колледж. Обращайтесь к нам в ГМЦ, мы всегда тоже рады помочь. Если что не знаем, обязательно выясним и расскажем. Большое спасибо за участие в нашем вебинаре. Я приглашаю вас на другие наши мероприятия, которые можно посмотреть, расписание которых можно посмотреть на странице профессионального обучения. Большое спасибо, Сергею Анатольевичу, за такой подробный, замечательный рассказ. Буду рада всех вас снова видеть. Всем всего доброго. До свидания. Спасибо, спасибо.